Щучек пошел. Пошел. Ага. Да, сфокусироваться не может она. Вот все белым белобым. О. Высоко не поднимай, фокус теряет сразу. Ага. Этот парацветор на все летит. Ну что же хотели? Ну туда. А ветер. Там бачите, да. И ветерок пошел. Что-то потерял я его. Потерял я его. Ближе Сейчас, давай. сейчас, сюда его унесло. На съемках какая-то муха летает. Все, это на максимум батарея вчера. Парацветор вообще еле летит. Ух, едет твою. Не, я не за себя, я за вертолет чисто. Чпокс, где он там?